Добыча хищника. Доспехи. В этом опасном мире животные вынуждены защищаться в меру своих возможностей. Многие делают выбор в пользу доспехов. Одни прячутся за толстым кожным покровом. К примеру, толщина шкуры носорога составляет 3 сантиметра. Другие закрывают тело сцепленными воедино защитными пластинами. Как раз такая защита делает броненосца и ящера крепкими орешками для хищников. Однако есть группа животных, которая возвела персональную защиту в крайнюю степень. У большинства позвоночных скелет спрятан внутри тела, однако черепахи носят его снаружи. Ребра и позвоночник срослись в один, закрывающий все тело, отражающий щит. Панцирь, состоящий из кератина, вещества, входящего и в состав наших ногтей, оправдывает свое назначение. Черепахи появились на Земле 200 миллионов лет назад. У них было предостаточно времени, чтобы довести до совершенства свой доспех. Взять, к примеру, коробчатую черепаху. Она обитает в Северной Америке, имеет панцирь, плотно смыкающийся у шеи и конечностей. Как только мост поднят, еноту уже не добраться до обитателя этой крепости. Но там, где потерпели неудачу мягкие лапы, грубая сила должна взять вверх. Это африканская птица-носорог. Природа снабдила этих пернатых всем необходимым для атаки. Этот клюв действует наподобие копья. Размером с добрую индейку, эта своеобразная на вид птица давно пристрастилась к мясу. Но по зубам ли ей леопардовая черепаха? Черепаха весит около 2 килограммов, а птица-носорог — 4. Размер черепахи 25 сантиметров, в то время как птица-носорог имеет 1,20 м от кончика клюва до хвоста. Черепаха передвигается с максимальной скоростью полкилометра в час, а птица-носорог развивает скорость до 30 километров в час. Здесь, в африканской саванне, пути жертвы и хищника пересекаются. Ждет ли этот панцирь проверка на прочность? Черепаха предпочитает держаться незаметно. Но она должна оставаться начеку, чтобы избежать поимки. У черепах хорошее зрение и обоняние. Но когда голова поднята над уровнем земли всего на пару сантиметров, горизонты далеки от широких. И все-таки черепаха не так беззащитна, как кажется. Она способна улавливать низкочастотные колебания, передающиеся по земле. С каждым шагом приближающаяся птица-носорог выдает себя. Теперь у черепахи есть 2 выхода. Первый — убежать от хищника. Второй — укрыться в своей персональной крепости. У черепахи есть всего одна скорость — медленная. Тяжелый панцирь лишает ее возможности спасаться бегством. Вместо этого черепаха делает то, что умеет лучше всего. Готовится переждать надвигающуюся бурю внутри.
Единственная брешь в доспехах черепахи находится там, где из-под панциря высовываются голова и лапы. Но даже эти входы надежно защищены. Врагу входа нет. И хотя панцирь получил несколько царапин, черепаха не пострадала. Когда дело доходит до осадной психологии, черепаха с легкостью одерживает победу. Спустя несколько минут птица отступает, сохраняя достоинство. Горизонт чист, и черепаха продолжает свой путь. Этот панцирь стоит своего веса. Однако есть приемы, против которых не защитит даже такой прочный доспех. Орел раскрыл секрет черепахи. Панцирь прочный, но не настолько. Борьба не на жизнь, а на